Доброго ранку ще раз тим, хто для нас тільки зараз приєднався. Ми продовжуємо розмовляти з надзвичайним повноважним послом Грузії в Україні Григолом Катамадзе. Доброго ранку ще, ще раз тим, хто нас тільки зараз почав дивитися. Отже, пане посол, я хоча, хочу почати з такого політичного питання. Вже про балет ми поговорили. Власне кажучи, я пам'ятаю, пам'ятаю, як 2000... Четвертому початку 2005 року на п'ятому каналі вас можна було зустріти з Помаранчевим шаликом. Сьогодні деякі герої власне тої революції зараз перебувають за ґратами. Як ви до того ставитеся? І як представник Грузії, і як особисто людина? Знаєте, я думаю, що Огромное количество людей, десятки тисяч людей тоді були з шарфом, і. и поддерживали Украину, и демократические преобразования в Украине. Это часть истории современной Украины. Для нас Украина страна, которая очень важная страна. Это наш стратегический партнер уже на протяжении большого времени. Исторически сложились наши отношения. И мы должны развивать дальше эти отношения, современные поколения. Что касается политических, вы говорите, так сказать, о, об уголовных делах, я так если правильно понимаю, да? я думаю, что тут, тут однозначный ответ дать очень сложно, с той точки зрения, что есть уголовные дела, есть решения судов. Суд должен поставить в любом уголовном или гражданском деле так сказать, последнюю точку. Суд Украины принял то решение, которое принял. Поэтому... Чи ви собіризуєтеся з тими заявами багатьох послів, зокрема Європейського Союзу, про те, що ці судові справи виглядають однозначно політично мотивованими і те, що назвали вибірковим правосуддям, а останнім часом кажуть навіть просто прямо і відверто про політичні переслідування репресії в Україні? А, ви знаєте, я, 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 я думаю, і могу вам сказати однозначно одну, на мой взгляд, просту вещь. Украина, как бы кто ни оценивал, Украина демократичная страна. И то, что на любом, не только на вашем канале, на любом канале можно свободно высказывать свою мысль, в том числе абсолютно так сказать, противоположную той, которая так сказать, высказывает допустим, власть, это уже говорит о очень серьезном достижении. Я то же самое могу сказать и о своей стране. Свобода прессы, уже о многом говорит. Конечно, если говорить о судебных делах, то еще раз говорю: это несмотря на то, что я юрист, я я дипломат, да, я не могу давать оценки тому, что происходит внутри вашей страны. Для нас принципиально важно, чтобы Украина развивала демократические преобразования, чтобы Украина как можно для нас, для Грузии, чтобы Украина как можно быстрее приближалась к европейским к европейскому союзу для нас принципиально важно, чтобы Украина стала членом Европейского Союза и мы очень рассчитываем на то, что это, это произойдет. Понятно, для этого нужно время. Я, мы сделаем все для того, чтобы Грузия сделала очень серьезный шаг в сторону приближения достижения целей, чтобы стать членом Европейского Союза. Мы начали активный процесс подготовки соглашения о свободной торговле, об ассоциации. И мы очень, очень тесно и очень близко приблизились к тому, чтобы в ближайшее время стать полноправным членом Североатлантического альянса. Членом НАТО для нас это принципиально важно, чтобы Грузия заняла своє достойное место в той системі безпасності, яка дійсно гарантирует безопасность. В цьому зв'язку я хотів би сказати, ну це питання дуже часто задається в Україні, в останні руки і вам очевидно теж його не раз задавали. Чому революція троянд потім призвела до швидкої трансформації успішних достатньо реформ? Чому цього не сталося, не повторилося в Україні? А дуже часто кажуть, що в цьому персонально відповідає за це Віктор Ющенко. Чи є, наприклад, у вас чи бачите ви причини, чому йому не вдалося провести, наприклад, те саме? Бо здавалося, що вони є дуже сильні однодумці з Саакашвілі, тобто, ну не знаю, навіть навіть їхня якась персональна дружба, вона свідчила про те, що, начебто, Они мыслят одинаково. И на словах начебто, наказал Виктор Андреевич. Знаете, вот вы начали, мы начали разговор, вы вспомнили о, о, о помарачивом шарфе. И я, я по себя подумал, что я нисколько не жалею и по сегодняшний день мне не стыдно за то, что за те шаги, которые мы предпринимали в свое время. И, и я также вспомню. Вот на протяжении всего этого времени я всегда, я лично всегда говорил о том, что не надо проводить параллели. Во-первых, то, что происходило до революции Росгрузии, это одна составляющая, одна ситуация. В Грузии, к великому сожалению, можно говорить о том, что, с одной стороны, формальные признаки государства были, но государства как такового не было. И пришлось команда... которая... эту экономичную и политическую? Во всех отношениях, знаете, даже с точки зрения управления государством, трудно это было назвать управлением, если, если элементарно, вот простой пример я скажу по поводу, так сказать, я работал послом, если государство из месяца в месяц не финансирует свои дипломатические учреждения, задерживает зарплаты и там и так далее то уже можно говорить да то есть люди находятся за границей mm -hmm. и о них не думают Значит, о каком государстве мы можем говорить в корне нужно было менять ситуацию нужно было менять во, -во, во всех отношениях самое самое главное что что очень важно пришла команда молодых людей с прекрасным образованием но наверное не это главное а главное то, что они очень э, любили, я не хочу говорить про прошедшим, потому что эти люди продолжают работать, за некоторыми исключениями, но продолжают работать и э, делать страну привлекательной. Э, несмотря на многие сложности, несмотря на внешние угрозы на которые, кстати, приходится э, делать поправки и в том числе тратить ресурс. Mm. Если бы не было бы этих внешних угроз, то сегодня Грузия была бы совершенно в другом, в другом состоянии. Если бы не было бы э, проблемы, связанные э, э, с августом 2008 года, российской агрессии. Прямо шкода в Рушах сколько пробудет? А, ну, вы с... знаете, вот сегодня после и после войны, которая была пятидневной войны, российско-грузинской, нельзя ее называть грузино-российской, потому что Грузия не пересекала границу своей страны, которая признана мировым сообществом и не вторгалась на территорию другого государства. Поэтому по сегодняшний день, по истечении этого периода, за 3, в течение трех лет, 20% территории Грузии оккупировано. И я, кстати, пользуясь случаем, хочу еще раз, я стараюсь всегда пользоваться такой возможностью, чтобы довести как можно для широкой аудитории, которая вас смотрит о том, что территория Абхазии и Южной Осетии, исконных грузинских земель, на сегодняшний день является оккупированной территорией. Есть закон Грузии об оккупированных территориях и посещение этих территорий, влечет за собой уголовную ответственность. Поэтому я хотел бы призвать всех, чтобы, если кто-то хочет делать бизнес, если кто-то хочет отдохнуть, независимо от того, это будет Черноморское побережье Грузии или высокогорные курорты, они могут делать, э, любой гражданин Украины может это делать на всей оставшейся территории Грузии, кроме оккупированной э, Абхазии и Южной Осетии. Юлечка, я раз. хотела спросить да, про говорите. фильм, который от августа, август 8-го, который все-таки дозволили в прокате в Украине. А, бумаги, Если вы обратили внимание, я ни разу не делал комментарий по этому фильму. И сейчас делаю один, из, один только один комментарий. Мне как-то задавали вопрос, смотрел ли я этот фильм. Мы этот фильм смотрели в августе 2008 года. Со спецэффектами, живем, граждане Грузии ощутили ужасы войны. Поэтому все остальное, что происходит вокруг этого фильма, меня мало интересует, честно вам скажу. Меня интересует, что есть моя страна, есть Грузия. Она богата культурой. Она сегодня привлекательна для того, чтобы делать в Грузии бизнес. И мы этому всему противопоставляем совершенно другие вещи. Мы противопоставляем реформы в Грузии, мы противопоставляем балет, который будет в, в понедельник, и много других культурных мероприятий, которые так богата Грузия, и которые славилась всегда и будет славиться всегда. Нещодавно я включив канал Трево не з самого початку. Йшла програма про виноробство. Я не зразу зрозумів, в якій країні яка яку країну йдеться, оскільки власне головний герой винороб він був здається з Ірландії. Він але я зрозумів, що це не, не Ірландія. Я на якийсь момент подумав, може це Крим, але врешті з'ясувався, що це Грузія. Він працює вже кілька років, він надзвичайно задоволений податковою політикою. Взагалі в нього не було жодних проблем з бізнесом. І він, це, це очевидно, це не рекламний сюжет, це цикл програм. Як вам вдається так створити настільки успішні, кліматичні? Я більше мир? скажу не тільки ірландці. Я знаю, я лічно знаю, що несколько... Але у нас дуже, дуже а, мало часу буквально американців, які... Которые... не только делают бизнес, но еще, так сказать, выучили грузинский язык и очень стали похожи на грузин. У них вещи права, чем у грузинских бизнесменов? Нет, абсолютно. Еще раз говорю, у бизнеса в Грузии одинаковый, так сказать, одинаковый подход со стороны государства. Государство старается поддержать бизнес на уровне законодательства. То есть создать условия для того, чтобы бизнес мог ефективно працювати і робити бізнес. Дякуємо вам дуже. Ми щиро радіємо Дякую успіхам вам. Грузії. Дякую вам, що прийшли до нас. В гості нагадаю Грила Катамаза, надзвичайний повноважений посол Грузії в Україні. Був у нас в гостях та Тел на телеканалі. ТВ, реклама.